Вернее, доглянути волосся це невід'ємна ознака краси будь-якої жінки. Чоловіки ним захоплюються, жінки пишаються, але часто так буває, що наше волосся стає посіченим і сухим. Тому у наших глядачів на сторінці Фейсбук ми запитали, що ви робите, якщо раптом волосся стало посіченим на кінчиках та взагалі пересушеним. І дівчата сказали, що є лише один дієвий спосіб це ножиці. Але ми вирішили звернутися до нашого постійного експерта в галузі краси та здоров'я Ірини Іванівни і дізнатися, Что же нужно делать, чтобы не допустить ситуации до этого критичного состояния? Доброе утро, Кирочка. Доброе утро, Валюша. Конечно, мы можем взять ножницы и отрезать кусок вялых и усталых волос. Uh -huh. Ну вот мы режем эти волосы, теряем сантиметр за сантиметром. Это не решение проблемы на самом деле. А, дело в том, что мы с вами должны пойти совершенно по другому пути. Нам потрібно зберегти волосся. І в першу чергу ми хочемо дізнатися, чому ж воно січеться. Давайте почнемо з анатомії і з причин, чому наше волосся січеться. Давайте посмотрим. Давайте. Дуже хочете мати розкішне волосся, але оскільки б ми не старалися, в результаті буває так, що розчісуєш, а воно от відчуваєш майже як пакля. Все діло в тому, що зимою наши волосы испытывают хронический стресс. Угу. И получается такая ситуация, они, как и кожа, не любят резких перепадов температуры. В помещении у нас горячий сухой воздух, угу. а на улице мороз. А если к этому добавить еще несбалансированное питание, частое окрашивание волос, экстремально горячий фен, обуплойка или плойка, пенки, лаки, мы получаем пересушенные, ломкие волосы. Давай с тобой посмотрим, как устроен наш волос. Uh -huh. Смотри, оболочка или кутикула, она состоит из плоских роговых чешуек, которые лежат друг на друге, как черепица. Они защищают влагу внутреннюю, uh -huh. а по поверхности струится тоненький слой защитной пленочки. Внутри, внутренность волоса, это практически белок, это кератин. Uh -huh. Он состоит из тоненьких аминокислотных цепочек, которые, свиваясь Тонюсенькие ниточки образуют микрофибрилы. Микрофибрилы, в свою очередь, образуют макрофибрилы. А сколько же этих фибрил у нас находится Этих в макрофибрил до одного миллиона в каждом волосе. И мы можем образно сравнить наш волос с морским канатом. Вот я как раз подивилась, я хочу сказать, что то вот вся одна ниточка, яка в канате у нас, это как та маленькая микрофибрила. И они, вот эти ниточки, все скручиваются, скручиваются, утворяющие ось такую потужную Сыльную и пружню мотузку. А вот такие у нас есть прототип нашей волосынки. Совершенно верно. Но если мы воздействуем на волосы вот теми факторами, которые мы только что перечислили, то вот эти наружные оболочка, чешуйка вместо черепицы они превращаются в какую-то растрепанную елку. Волос стремительно теряет влагу. Под воздействием горячей температуры он пересыхает, и в результате мы видим то, что мы видим. Ось вот такую паклю. Да, вот такую а паклю. Что ж, а что ж нам работать, чтобы на это ось такие, а маты все-таки не впадать в панику, угу. не нужно хвататься за ножницы. Мы сейчас разберем просто по этапам, каким же образом мы ухаживаем за волосами обычно, каждая из нас, так. каждое утро. А женщина очень часто начинает свой день с того, что доглядає за волосами, чтобы розкішно выйти из дома. Конечно. Значит, шаг первый, что мы делаем? Мы, ему волосы. мы моем голову, угу. и мы часто очень включаем воду погорячее, потому что нам так хочется смыть все-все-все-все, что там нам не мешает. И все <свят> И согреться. Вторым шагом у нас будет что? Вторым шагом мы с тобой помыли голову, мы теперь ее, наверное, будем высушивать. Так, так, швадесонько-швадесонько будем... вытерла-вытерла. Вот, мы очень далее. энергично, мы стараемся вообще убрать всю влагу, чтобы облегчить себе потом сушку. Следующим этапом, что мы делаем, Валиша? Um, я расчесываю, а потом так легче вкладывать в волосы. Ох, волосы может быть укладывать и легче, но расчесывать не так-то просто, потому что волосы спутаны, потому что они рвутся, потому что мы дергаем их. Uh -huh. В общем, расчесываем. И четвертый этап – это сушка. Так. Это фен. Но времени мало. Мы спешим, значит, мы включаем максимальную температуру, мы максимальную скорость. Мы боимся попасть на кожу, потому что мы обожжемся. Но волосы не, не терпят все, поэтому мы сушим волосы экстремально горячим феном. Вот наши четыре этапа. Действно, в таких четырех этапа проходит каждая женка. Зранку готовящаяся до выхода на работу, але так бывает, что мы отыгаем в результате все одно посеченный волосы. А значит, что вот, мы можем вот, вот, Что я хочу тебе сказать? Что мы перечислили эти четыре этапа, это все абсолютно неправильно. Это катастрофа для волос. И мы сейчас разберем шаг за шагом, что нам нужно делать, разберем наши ошибки. І буде у нас все хорошо. Дівчата. Якщо ви все ж таки хочете мати розкішне волосся, а не пересушену паклю, то дивіться далі. Буде розбір помилок. Так, я вже хочу дізнатися, що потрібно робити, щоб мати завжди розкішне волосся. Розбор ошибок. Угу. Робота над ошибками. Шаг перший. Так. Мы поняли, что нельзя мыть волосы горячей водой. Потому что мы смываем не только то, что нам мешает, мы смываем ту тоненькую защитную пленочку и обнажаем наш волос перед окружающей средой. Я -что дымаю, будто температура Идеальная воды. температура для мытья волос 38 градусов. Ага. Именно при этой температуре мы и смываем отлично все, все загрязнения и оставляем защитную пленку на волосах. Тобто температура води під час миття має бути трішки теплішою ніж наша температура тіла 38 градусів. Дівчата, ми з вами не посуд миємо не намагаємося жирний бруд змити. А миємо наше волосся. Тому вода має бути не гаряча, а тільки 38 градусів. Зауважили. Зауважили. Так, дякую. Что мы делали вторым шагом? Мы высушивали волосы. Мы высушивали наши волосы, угу, да? Давай. Мы использовали полотенце. Так вот, ни в коем случае нельзя тереть волосы. Мы же только что рассказали, как устроена защита в виде черепицы. Если мы ее энергично трем, мы вместо черепицы получаем растрепанную елку. Ага. Волос стремительно теряет влагу. А что же тогда делать? Волосы занадто богаты. Все равно же нужно вытереть волосы. А вот вы изящно заворачиваете волосы тюрбаном, и пока вы, как индийская принцесса, наслаждаетесь чашечкой кофе, полотенце мягко впитывает всю влагу лишнюю, которая накопилась, осталась в волосах. Дівчата, миємо волосся спокійно, ні в якому випадку не розтираємо. Наше волосся масажімо робити не потрібно а ніжно закручуємо. І як просто кінодії виходимо з рушником на голові і можемо приготувати собі каву. Третьим шагом у нас было что, Валюша? Я, памятаю, что мы расчесывали. все ледачки, и я так и надероблю. Стоп, стоп, стоп. Ни в коем случае мы не расчесываем волосы после того, как мы осушили их. Мокрые, и особенно волосы, у которых уже посечены концы, категорически нельзя расчесывать, потому что это только усугубляет проблему. Угу. Вместо этого мы сразу перейдем к процедуре сушки волос, ага. к фену. И вот когда мы говорим о фене, мы вспомним о том экстремально горячем фене, которым мы просто убиваем наши волосы каждый раз. Чему убиваем? Потому что очень горячая температура, а кератин, как белок, с ним что происходит? Он сгортается, на ешне На, на плоти, просто мы засмажем о своей волосе. Но на наше счастье, на наше большое счастье, сейчас есть, существует фен, который имеет датчик. Угу. Который имеет датчик, определяющий точно температуру потока воздуха, направленного на наши волосы. Угу. Этот фен, этот умный датчик, сам устанавливает максимально безопасную температуру, защищая волосы от перегрева и максимально сохраняя влагу внутри волос до 85%. Ось так. Использование такого фена позволяет значительно снизить риск от стресса. который виникає тут перепади температур, особливо зимою. Так означає, відтепер ми можемо не боятися фена, а спокійно висушувати, вот. навіть не контролювати температуру, тому що техніка, роботі багато замість нас, дівчата. Третій етап ми не розчісуємо волосся, а ніжно висушуємо волосся феном. І от ми приступаємо до четвертого етапу. Угу. Ми приступаємо вже до расчісування. Ну тут, Вальчика, ми повинні з вами заметить, что нам нужны особые расчески. Дикие. Либо деревянные, либо керамические, обязательно с закругленными кончиками. И используя такую расческу, мы решаем три проблемы. Во-первых, мы расчесываем волосы. Во-вторых, мы массируем волосистую часть головы, кожу, улучшаем угу. кровообращение. А в-третьих, мы избавляемся от статического электричества. Завдяки тому, что наш гребенец да. деревянный, да. або керамичный, да. чудово. Да. И в завершении я хотела бы сказать, что очень правильно и нужно защищать кончики волос. А чем мы можем защищать? И лучше всего они защищаются с помощью масла. Выпускаются специальные масляные спреи, которые нужно наносить на кончики волос. Но мы можем, если забыли, купить не успели купить, мы можем приготовить такой спрей дома. Что нам для этого потребно? Мы сделаем смесь равных частей глицерина и репейного масла. Uh -huh. Благодаря такой смеси уходит тяжесть от чистого репейного масла. И получается очень эффективное средство, которое нужно. Эту смесь мы наносим на кончики пальцев и легонечко обрабатываем кончики волос. Не нарушаем прическу, ничего, и защищаем а я... таким образом. А если брата, например, много волосы, то сколько потребуется? по попив чайной ложечки одного и другого, чтобы на волосы масным. Я думаю, что вы сделаете себе заготовьте себе эту смесь и наносите ее на кольчики пальцев. Это уже по ощущениям. И вот так уже да. на сухое да. волосе мы потрошечки да, вот его. Да вот аккуратненько, аккуратненько, аккуратненько. Дівчата, ну що ж, ми розібрали всі помилки. Ми тепер знаємо, що нам не потрібно пересмажувати своє волосся. Ми знаємо, що потрібно мити ніжної температури всього 38 градусів. В ніякому випадку не розтирати, не сушити гарячим повітрям і обов'язково оброблювати кінчики нашого волосся маслом, яке ви теж можете приготувати вдома. Дякую вам за безцінні поради. Кімаро.